Привет, котики, с вами Альби Таро. Подписываемся, лайкаем, комментируем. И посмотрим, стучит, гремит, на пороге стоит ваш любимый. Подписываемся на все мои телеграм-каналы, да? На закрытые, на открытые, на бусти. Спасибо огромное, котики, кто постоянно мне донатит на вкусняшки. Я вас очень люблю, пусть вам вернется в миллион раз больше. Да, у меня есть такие, которые постоянно мне подкидывают, донатят, мои котики. Пусть вам вернется в миллион раз больше. Когда вы благодарны, вам Вселенная тоже благодарна в лице меня, ну и вообще все вам вернется во много раз больше. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Так, стучит у нас бережливость, накопление, да, вы не будете тратиться, вы не будете понапрасну, на что-то вы копите. А что это? Ну, какую-то самоценность, может, да, чтобы себя порадовать, да, что-то себя порадовать. Нужно, кстати, это вам очень тяжело дается, да, но вы переборете, накопите, на что вам нужно. Так, гремит путешествие, богатство, да, какое-то движение. Куда, для чего? А у вас движение и богатство будет за счет того, что вы откажетесь от каких-то отказ от прежнего образа жизни, да, от неправильного, вот уход от тоски, скуки, уныния, меланхолии. Сейчас будет внимание к мыслям, логическое мышление, здравомыслие, все по полочкам, да, все по логике, все по справедливости, как нужно. Так, и на пороге стоит, что у нас на пороге стоит? Семья, тепло, стабильность, достижение, смотрите, всех своих целей. У кого-то будет брак, соглашение, да, на что-то вы прям добьетесь своего любыми путями. И вот потом у вас ждет подъем наверх, смотрите. Очищение, свобода, путь наверх. Все для вас. Все для вас, мои котики. И вот еще из Ленорман дополним в совете. К удаче и успех чаще в деловых вопросах. Предложение новой работы и подъем по карьерной лестнице. Опасайтесь только скандалов и ссор в доме, да, насчет, может быть, работы. Нужно ежедневно радоваться жизни, да, ценить мелочи. И стоит критично присматриваться к новым знакомым. Ну, вот такой совет был еще вам от Ленорман. Всего прекрасного дня, котики мои.